Председатель Комитета Госдумы по международным делам Светлана Журова встретилась со спикером парламента Лашей Ашубой и депутатами, обсудили вопросы, связанные с деятельностью комиссии по сотрудничеству между Народным собранием Абхазии и Госдумой. Были затронуты отдельные темы, связанные с социально-экономической и гуманитарной областями, а также вопросы законотворческой деятельности. Подробнее об этом поговорим со Светланой Журовой. Итак, хотелось бы начать с ваших впечатлений. Вы не первый раз в Абхазии. В Абхазию приезжаете и в 2021 году приезжали. Вот последний ваш приезд. Хочется узнать о ваших впечатлениях и смогли ли вы ощутить, что такое абхазское гостеприимство? Вы знаете, во-первых, действительно, я приезжаю не первый раз, и мы были в декабре. Вот сейчас полгода прошло, я уже опять в Абхазии. Каждые полгода минимум я приезжаю. И этому есть причина. Во-первых, это мой избирательный округ, один из у меня Ленинградской области, и Абхазия, которая представлена 4 районами, которые, соответственно, заголосовали за меня как депутата-одномандатника, избирая меня в Государственную Думу. Вот так интересно получилось. При этом я еще зам председателя нашей комиссии, нашей рабочей такой группы, комиссии Государственной Думы по межпарламентскому взаимодействию с Абхазией. Поэтому в этой комиссии как раз отвечаю за гуманитарные вопросы, за, соответственно, такие контакты, общественные организации, за молодежь, за спорт. Поэтому в этом отношении много задач. И я, конечно, смотрю на Абхазию чуть по-другому, наверное, чем глазами туриста. Хотя мы в прошлом году, это я, наверное, отдельно еще расскажу, прекрасно провели неделю в Абхазии как туристы. Мне очень сильно понравилось моим друзьям искушенным. Но вот это, наверное, чуть попозже. Но могу сказать, что вот в этот приезд тоже были определенные у меня приятные ощущения, что все понимают в Абхазии, что этот, думаю, сезон должен быть особым, потому что многие границы закрыты, больше людей приедет из России отдыхать. И у Абхазии какой-то, знаете, прям переломный, возможно, момент вот как раз проявить свое прекрасное гостеприимство, которое на себе я всегда испытываю. 100%. Всегда оно мне очень приятно. У меня уже много друзей в Абхазии. И хотелось бы, чтобы такое же гостеприимство было для всех, кто приезжает в эту прекрасную страну. Раз уж мы заговорили о турсезоне, как вы оцениваете потенциал Абхазии? Появилось окно возможностей в связи с ситуацией в мире в целом. Но как эти возможности использовать? И в целом, как вы оцениваете наш потенциал? На что еще обратить внимание, как дальше развивать? Вы знаете, на самом деле, конечно, нужна инфраструктура, потому что ее точно будет не хватать. Несомненно, я уверена, что все отели будут забиты. Вот я даже приезжая, уже знала, что там с 30 даже вот мая и все лето, даже отель, в котором я останавливалась на момент, когда я была еще там 29-го, было более-менее спокойно. И все, и мне прям сказано, что все, теперь уже не рассчитывайте, номеров практически уже не будет. Все расписано. И это понятно, и думаю, что так и будет со всей инфраструктурой. Возможно, не той, которая нужно больше иметь, нужно больше идти по морю в сторону, например, там, того же Очимчира, да, где потрясающая совершенно набережная, сейчас ее там реставрируют, но, понятно, инфраструктура еще не та, которая там уровня мировых, понятно, стандартов точно пока не соответствует, даже там и сочинским не так соответствует. И людям, да, есть определенный класс людей, любителей такого отдыха. Я, например, любитель такого отдыха, я не обращаю на это внимания. Кому-то будут нужны более серьезные там подходы, условия, больше комфорт, больше звездность отелей, более высокая. Поэтому в этом отношении, а кто-то готов жить на частном секторе, неважно. Главное, что как в советское время, в каких-то фильмах смотришь про юг, и когда там люди готовы были на раскладушке под деревом в саду спать. Ну, конечно, эти времена прошли, и так уже никто не захочет, поэтому нужно создавать условия. И здесь, к сожалению, есть нюансы по поводу, конечно, инвестиционных разнообразных проектов. Наверное, все-таки я считаю, что недостаточно законодательно защищен этот сектор, и люди из той же из России, побаиваются вкладывать в структуру в Абхазии. По поводу инвестиционных проектов и вообще и изменения законодательства, развития взаимоотношений, сотрудничества с абхазскими коллегами, об этом, кстати, шла речь на встрече с абхазскими депутатами, со спикером парламента Абхазии Лашей Ашуба, которая у вас в Абхазии состоялась. О чем конкретно вы говорили? Насколько продуктивной была эта встреча, на ваш взгляд? Вы знаете, я насколько понимаю, что есть разные мнения в том же парламенте. Есть кто считает
там по-другому, считают, что все должно быть только внутри, надо своими ресурсами обходиться, не запускать никаких, возможно, инвесторов. Я думаю, что здесь вот как раз Россия, наверное, надавить точно не может никаким образом, и только в ожидании, когда внутри вот политически будет консенсус, который приведет к тому, что вот инвесторам будет больше гарантий и защиты своих инвестиций, которые они будут вкладывать в Абхазию. Давайте, я вот вижу, что вот там кто-то, может быть, даже из моих коллег, друзей, кто-то там из бизнесменов говорит, мы бы готовы, но мы понимаем, что не все так вот защищено, да, потому что с другими странами, Европой тоже, понятно, сейчас нет таких проектов, а так все понимали, что я вложу в Европу, и там у меня есть защита точно, и меня не обидят. Но видите, даже здесь оказалось, что есть нюансы, и можно вот так вот сейчас отменять Россию, и люди тоже теряют свои деньги. Поэтому, а когда первоначально как-то есть риски, то люди опасаются. Поэтому, конечно, проговаривали, что нужно и законодательно найти вот какие-то точки соприкосновения, подписания каких-то, может быть, дополнительных соглашений по защите инвестиций на уровне таком межгосударственном. Тогда, может быть, это приведет к тому, что вот все-таки эта инфраструктура, которая, правда, требует ремонта. И не только отели, давайте говорить честно, есть и инфраструктурные объекты, и школы. В том же, опять же, вот Очимчире я была в этой школе, понимаю, что ей нужна помощь, как и другим школам, не только этой. Строительство, там, рождаемость повысилась в Абхазии, нужны уже и детские садики новые. Поэтому вот это тоже очень тяжело сделать, конечно, без каких-то совместных проектов с Россией, только одними абхазскими деньгами. Но в то же время, если, знаете, тут взаимосвязано, появятся налоги, они появятся откуда? От туристической все-таки отрасли, от строительства каких-то новых предприятий. И вот замкнутый круг, а это все опять инвестиции. Поэтому вот я думаю, что коллегам в Абхазии, конечно, на этот предмет нужно серьезно задуматься и, в общем, нам как-то вместе тоже найти вот эти вот пути решения, где мы договоримся. А как бы вы ответили вот тем, кто сомневается пока, стоит ли вот давать такую свободу инвестициям? Ведь некоторые действительно есть люди, которые боятся из-за демографической ситуации, из-за пока экономики такой недостаточно сильной, боятся раствориться вот в этом потоке. Как вы ответили бы, им можно ведь найти, я думаю, золотую середину, чтобы и интересы инвесторов были защищены, инвесторы хотели сюда прийти, и чтобы вот эти опасения по поводу там национального вопроса, демографической ситуации, они тоже имели какие-то гарантии? Вы знаете, я все равно думаю, что уж прям не будет такого большого масштабного прилива новых людей, и даже если кто-то купит какую-то недвижимость, будет проживать в Абхазии, они же будут оставлять налоги. Вы знаете, я в этом случае хочу привести одну страну в пример. Я просто была поражена их подходу. Это Панама, да, правильно ее называть так? Вот, мы ее называем Панама, но вообще она Панама. И вот там как раз очень интересный есть проект у них, когда они людям пенсионного возраста и пенсионерам предоставляют льготы по тому, что там ты приезжаешь, тебе там на льготных основаниях продают жилье, и даже раз в год, насколько я знаю, оплачивают билет, например, чтобы они как минимум, ты должен там пожить, и тогда там какие-то льготы есть, еще там всякие преференции, вот, но ты оставляешь всю свою пенсию и живешь там. И там надо жить не меньше полгода. Тогда они тебе даже билет оплачивают обратно там куда-то на родину, и ты опять возвращаешься туда. И вот такие программы, и люди пенсионного возраста на море, на солнце приезжают и живут по полгода с удовольствием, оставляя полностью там свою пенсию и какие-то еще свои деньги, траты. Вот, поэтому, в принципе, видите, как страны, наоборот, заманивают людей определенного возраста, чтобы они переезжали, жили и, в общем, пополняли экономику, бюджет страны. Да, есть действительно примеры, есть над чем работать, и как раз вот комиссия по сотрудничеству между парламентом Абхазии и Госдумой занимается разработками совместных каких-то законопроектов. Вот над чем сейчас конкретно работаете? Могли бы вы поделиться вашими планами? Вы знаете, мы просто сейчас формируем как раз повестку к заседанию, которое уже должно состояться в Москве, потому что у нас было заседание соответственно, в Абхазии, и мы, конечно, планируем такое же подобное сделать в Москве. Но для нас, знаете, особенно важный вопрос, это также для Абхазии, это граница и аэропорт.
Это вот два таких вопроса, которые мы ставили в декабре. И я думаю, что мы сейчас просто больше ознакомимся, наверное, с результатами того, что сделано уже на этом этапе. Очень важно, потому что и улучшение работы государственной границы, особенно со стороны российской, и расширение, и большее количество пропускных пунктов, потому что в этом году особенно, может быть, серьезный наплыв туристов, и это будет отпугивать, с одной стороны, и, соответственно, составлять там некомфортное того, что люди даже на экскурсии каким удовольствием едут и на озеро Рицы, на Афоны, и там кто-то дальше, конечно, доедет и до других прекрасных мест, замечательных, которых огромное количество в Абхазии. И поэтому вот эти вопросы, я думаю, что мы будем ставить вот на ближайшие, даже не законодательные, знаете, они больше уже, наверное, такие... к исполнительной власти в том числе, они межведомственные, очень непростые, поэтому думаю, что для Абхазии это вот принципиально, так же, как и восстановление аэропорта, потому что это бы тоже решило очень многие задачи. Ну и не могу не спросить про спорт. Во время одного из ваших визитов в Абхазию вы говорили о том, что Абхазии стоит подумать о развитии новых видов спорта, например, про фигурное катание и хоккей, что для этого могут создаться инфраструктурные возможности. Что вы сейчас об этом думаете? Ну, вообще у нас, конечно, города, там даже города меньшего количества жителей, чем Абхазия, имеют, конечно, катки. Но это не так просто по содержанию, поэтому это всегда надо смотреть и считать. И, конечно, есть специфика региона. Мне бы там, конечно, хотелось, потому что я тоже сначала, когда, помню, первый каток на Кавказе мы открывали, он был в Владикавказе, казалось, да вообще невозможно. Да, люди же там только борьбой занимаются. И, в общем, еще, может быть, какими-то видами спорта, но все равно борьба. Или единоборство, да. Но выяснилось, что и хоккейная команда сейчас появилась прекрасная, замечательная. И дети подросли, и фигуристы там уже появились, и тренеры, которые хотят работать. То есть как-то все это закрутилось, и, в общем, появился и у граждан интерес. Поэтому, казалось бы, тоже. И в Сочи, я помню, также сначала говорили, да у нас кто будет кататься на коньках, ну, закончится Олимпиада. Нет, и так потихоньку, видите, все живет, и очень всем все нравится, и развивается. Поэтому пока мы понимаем, что, давайте говорить честно, да, я понимаю, что когда встанет вопрос между строительством катка и реконструкцией нескольких школ, я, конечно, скажу реконструкция нескольких школ однозначно. Вот пусть меня простят, но и даже мои спортивное сообщество, я понимаю, что это вот, если мы говорим приоритеты в данной ситуации, нужно, конечно, вот поддержать в первую очередь, конечно, школы, инфраструктуру медицины, здравоохранения. Конечно, это все-таки первостепенно, тем более тоже система здравоохранения, она же работает еще и на туристов в том числе. И очень не хотелось бы, чтобы туристов тоже вот складывалось там не очень правильное мнение об этом, хотя, могу сказать, я в прошлом году попала в республиканскую больницу волей судеб и состояние здоровья. В общем, я осталась довольна и понимаю, что за вот последнее время было очень много сделано для того, чтобы вот хоть как-то подтянуться под какие-то стандарты, ну, похожие на Россию. Ну и последнее, вот завершая наш разговор с хоккеем, понятно оно, те виды спорта, которые у нас уже развиты, например, футбол, баскетбол у нас хорошо развит и другие виды спорта. Как в этих областях нам сотрудничать и что можно было бы сделать? Ну, тут, конечно, соревнования совместные проводить как-то вот, я знаю, что, понятно, что футбол вообще все очень любят. Я как раз подходил ко мне президент клуба футбольного, мы что-нибудь обязательно придумаем, я приеду в следующий раз, хотела встретиться с ребятами и пообщаться, и с юными спортсменами. У нас была такая вот мысль, ну, просто приехать посмотреть, как они тренируются, вот, даже мне это тоже, конечно, интересно. И единоборства всегда развивались, и у нас понятно, что и абхазы переезжали выступать и за Россию, и, в общем, в этом отношении возможности такие тоже были, но я думаю, что соглашения все тоже есть, что требуется там от меня, я всегда буду готова оказать содействие дополнительно, несомненно. Но спорт любят, и я, конечно, все равно понимаю, что футбол, наверное, номер один. Вот в этом отношении какие-то поля, видимо, тоже нужно будет восстановить, потому что качество все-таки не такое, как даже у нас в России. Поэтому это тоже требует определенных вложений, сил.
Ну и, несомненно, опять же, наших инвестиций, с которых мы начали, которыми, видимо, мы и закончим разговор. Да, действительно. Светлана Сергеевна, спасибо вам большое, что время нашли с нами пообщаться. О взаимодействии абхазских и российских депутатов поговорили с заместителем председателя Комитета Госдумы по международным делам Светланой Журовой.